С утра пораньше мама мне решила приготовить чудо-смесь от кашля. Это сахар, обычный сахар. 3 столовые ложки. Он должен чуть-чуть пригореть, да, мам? И мама говорит, очень хорошо помогает от кашля. Да, он дедушка делал. Смотри, вот смотри, какой он консистент. Чуть-чуть. У нас Каштан, в детстве, цвет каштана. в детстве были такие конфеты, петушки назывались, на палочке. Да, это уже, ну, чуть-чуть должен, да, он пригореть. Да, Я чуть-чуть пыталась. не черный, как уголь, а вот как цвет каштана. Я дома пыталась, у меня очень сильно пригорел. Он прям горький был. Выливает, я вот эту намазала маслом. Тарелочку смазала маслом мама. Все, теперь застынет. По кусочкам будем отламывать и будем сосать. Чанфранко, доброе утро. Привет. Всем доброе утро. День начался рано у нас. У мамы до сих пор продолжаются работы дома с внешней стороны. Вот сейчас выглядит приблизительно вот так. Они убрали здесь кафель, убрали перила, будут все новое вставлять, перила, не знаю, делать полы. И вот такие вот решетки им установили. Теперь даже нельзя опустить тапареллу эту до конца. И белье, да, мам, белье не повесишь больше на улице. Неудобно. Да, плюс еще в Италии сыро. Мама в подъезде вешает белье. Она одна живет на площадке. Тебе хорошо, хоть туда, да, вынесла в подъезд. А мне везде хорошо. Ну, нигде бы я не была. Ну как, застыла, нет? Так, сейчас я посмотрю. Давай смотреть. Нет, еще мягкая. Ладно, ждем. Время есть, ждем. Бруно еще дрыхнет. Сколько уже? 8:20. А мы уже с 7 на ногах. Сейчас оно подстынет и вот так вот отламывается. Будем употреблять. Вот вам карамельки от кашля. Мы приехали в торговый центр, ребят. У нас такая мерзкая, отвратительная погода. Идет дождик, сыро на улице. Все такое серое. Приехали с мамой сейчас в H&M. Посмотрим, что здесь есть интересного. Моему итальяшке такие расцветки вообще не нравятся. Ни леопард, ни зебра. Анималье называют в Италии. Рубашечка. Что ты нашла? Да, вот это красивое, кстати. Почем такое? 45 евро. Красивый цвет модный. Интересно, из чего оно сделано. Полиэстер, 93% полиэстер. Ты обратила внимание, то, что много очень вещей с принтом животных? Ну, тоже смотри, платье интересное. Рукав, фонарик. Да, ну мне что-то не очень, не знаю. Сарафан такой. С такой вот модели. Рукава фонарик. Красота. Сколько стоит такой? Сколько, мам, стоит? Посмотри. 28. 28 сарафан. Рубашечка оверсайз. 25 евро. Смотри, какой манжет красивый. Его можно отворачивать. Огромный. Модель интересная, кстати. Костюмы, смотри, какие вот. Кажется, как будто пижама. Рубашка отдельно. Рубашка и штаны, да.
была права мама, ничего путевого нету. Странно. Интересное платье, да? Не знаю, какой-то Ну, цвет короткое. такой. 30 евро. Короткая? Да нет. Бочонком сделано снизу. Все, да? Смотри, какое интересно. Было бы По белое, 40 да? евро. 5 евро. Капелька. Блестит. У них здесь подсветки такие, что все блестит. Видя на улицу, оно так блестеть не может. Очки по 13. Аморе, пришли. Все, нагулялись? Нагулялись. Деньги закончились. Не грызи ногти. Ребят, у нас уже вечер. Мы пообедали, отдохнули и приехали уже в другой торговый центр. Я, мама и детки. Бруно с нами не захотел ехать. Здесь, в этом центре, организовали такой небольшой карнавальный праздник для деток сегодня вечером. Мы сейчас с мамой выпьем аперитивчика и пойдем прогуляемся чуть-чуть. Странно то, что Бруно меня отпустил только с тобой сюда. Я его просила, чтобы остаться на день подольше, только я и детки. А он, чтоб ехал домой. Не захотел, сказал, нет, ты поедешь со мной. Ну ничего, хоть ночевать будете, переночуете, завтра поедете. Ревнивые они, это вообще не передать. Такие собственники. Да, итальянцы собственники. И Бруно вот у меня, он телец по гороскопу. Боже мой, какой у него тяжелый характер у Бруно, у тельца. И у Микель тоже был у мамы, мой отчим. Он был рыбы и тоже собственник. Получается, все они собственники. Очень сильно ревнивые. Как говорится, хороший человек должен быть всегда рядом, а то еще кто-то украдет. Украдет. Все свое ношу с собой. Ладно. Диме, Мореми. И пататина. Картошку. Хотят еще картошки, мам нужно попросить. Куда вы ушли? Я вас ищу. Пойдемте посмотрим, что там интересного. Andiamo, Gianfranco. Пойдем. Фила, facciamo un bel trucco. Здесь делают рисунки деткам. Мы тоже встанем в очередь. Tu vuoi fare il disegno sulla faccia? Sì? Посмотри, какой красивый рисунок ему сделали. Мам, ты видела? Классный, да? С паучком. Белиссимо. Да, она чуть-чуть долго делает, но смотри, какие шикарные рисунки. Сейчас очередь Эдуардо. Эдуардо выбрал себе Айронмена, естественно. Мы 40 минут простояли, ребят, в очереди. Все, готово. Эдуардо, покажись. Эдо, guardami. Bellissimo. Bello. Bravi. Слава Богу. Non, Ольга. Держи. А с машине все будет. На, держи. Нашли зоомагазин. В том году здесь продавались 2 черепашки. Такие милые. Они побежали вовнутрь. Не знаю, можно снимать? Нет, здесь внутри. Ой, хомячок. Пухнастики. Какие красивые. Попугайчики. Non mettete le manine. Ой, прикольные. Как кричат. Интересно, сколько такие стоят попугайчики.
Tu lo sai che mamma aveva il criceto quando era piccola? Какие они миленькие. Mamma, Dimmi amore, mamma, vedi il coniglio? Ha con le orecchie. è molto bello. Ha con le orecchie così. Mamma, tu? Mamma, Dimmi. Vedi dove si è messo? dove? Ma qua stanno. Ma questa è una famiglia. Oh, qua stanno. Sarà una famiglia, sì. 1, 2, 3. 3 criceti. E 4. 3. 4 criceti. Одна такая маленькая рыбка написано стоит 5,80. Il coniglio. No, non fare così, amore mio. Coniglio. Sì, ho visto, mami. Quella è la mamma. No, quella è il papà e quella è la mamma. Ho visto. I pesciolini avete guardato? Sì. Stanno tantissimi. Tanti, vedi? Che facciamo? Andiamo? Sì, andiamo. Vediamo. Ma vedi qua quanti pesci? Tantissimi. Sempre, mamma, noi andiamo. Andiamo, dai. Здесь продаются золото и бриллианты. Мне часы понравились Люджо, вот эти с черным внутри. Симпатичные. Такие сережки у меня есть. Я по евро покупала у китайцев. Amore mio, tu mi butti coriandoli. Спасибо. Большое спасибо. Мамка, уже вся голова в лифчике, везде у меня конфетти это. Красивые наборы в фиолетовом цвете, в зеленом. Красота. Браслетики по 650 евро. Интересно, какой там камень внутри. Вот тоже крестик красивый. Уже, мам, устала, у тебя в голове везде эти конфетти, боже мой. Я не знаю, как тебе убрать, чтобы прическу твою не испортить. Ой, да, снимать мне прическу. Устала? На улицу выйду, сейчас вот так стряхну. Устала? Последний момент, да, я уже намотала. Уже надо кушать, готовить, надо кушать, на горшок и спать. Мама какая-то без настроения эти дни, какая-то На вялая. улице непонятно что. Поехали. Поехали, да, вон они на машине катаются. Привет! А я думаю, то, что ты такая за Микеля. Может быть. Мой отчим, он родился в один и тот же день, ну, в мой день, 27 февраля. Да, вы родились. Мы вместе отмечали день рождения. И когда я приехала, мам, ты помнишь первый год, когда я приехала, я отмечала 16 лет, а Микель 61. Были одни и те же цифры, только наоборот. И один торт Совпадение. на двоих. Мы И один торт. сэкономили, все время экономили. Да. Хорошие были времена. Все организовывал Микель на раз, два, три. Вот так раз и погнали. Мне кажется, ты поэтому такая вяленькая, без настроения. Ты посмотри, как они балуются. Aiuto, è bellissimo. Mettiti composto. Ребят, мы уже дома, потихоньку готовим ужин с мамой. Приехали поздно, все бегом-бегом. Джанфранко уже сидит, ест. Хочет кушать, сказал. Ладно. У нас сегодня будет такой салатик. Я сделала мясную нарезочку с розочкой. Шикарно, да? Стаканчик вам в помощь. И получается такая красота. Бабушка с дедушкой, с детьми готовят такой супчик наподобие пастина. Дома. Родина. А я себе и Бруну жарю сосиску. Кто хочет потом сосиску, тоже можете присоединяться.
Слышишь, какие запахи тут стоят? Мама мия. Дедушка, дедушка, ты учишься строить конструкторы Лего. Тренируется. Потом построите виллу. В следующий раз мы приедем, построите с детками красивый дом. Джанфранко, то è finito di mangiare. У Бруно 7 пятниц на неделю. То не хотел меня оставлять одну с детьми здесь у мамы. Теперь передумал, говорит, я завтра с утра уеду, а ты можешь остаться. Потом вечером я вас приеду и заберу. Боже мой, 100 пятниц у него на неделю. Никогда нет такого стабильного, знаешь, плана у нас. Постоянно что-то вечно меняется. Так интересно. Но я, наверное, с ним, мам, поеду, потому что завтра у Джанфранко дополнительные занятия. Поеду. Послушайте, для меня, конечно, хорошо, что вы приехали. Я отдохнула. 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 Ладно, мы будем кушать сейчас. Ой, на здоровье, дедушка. Всем вам большое спасибо за просмотр. Всем пока.